Видео посвящается памяти Дилана Ридера. Дилан погиб 12 октября 2016 года от инфекции легких, которая стала последствием его долгой борьбы с лейкемией. Если вы хотите сделать пожертвование в фонд борьбы с лейкемией, перейдите по ссылке в описании к видео. Разговор у камина. Дилан Ридер. Переход из Alien Workshop в Fucking Awesome. Ну что ж, ситуация здесь такая. Последние новости — это то, что Грант Тейлор покинул команду, и сразу после того, как он ушел, я решил для себя, что я тоже ухожу. Такого человека, как Грант Тейлор, нельзя кем-то заменить. Я не говорю, что команда перестала быть крутой. У них есть Гил, Джейк, и Амар, и Тайлер. Но я не знаю, после его ухода Дила и Эйва, я уже не ощущал воркшоп той командой, за которую я катался. Ну, знаешь, я пошел к ребятам, сказал добрые слова на прощание. Это было трудно. Я представлял, как им тяжело было пережить то, что Дил и Эйв начали кататься уже за собственный бренд. Сначала этот взрыв, а потом еще Грант Тейлор покидает команду. Да и то, что я ушел тоже. Это уже напоминало бульдозер. Картер говорит: ты не уходишь. И я такой: вообще-то ухожу, мужик. А он говорит: слушай, ну подумай еще разок. У нас дела идут отлично, что ты хочешь от бренда, мы пойдем тебе навстречу. Все в таком духе. Ну да, это вызывает эмоции, это тяжело. Всегда, когда кто-то покидает тебя так внезапно. Ведь я катался за них с 18 лет. Это все-таки сколько? Лет 8, наверное, 9. Тяжело с таким смириться, это точно. Это определенно слезливая ситуация, но, наверное, это все-таки не так жестко, как в случае Дила и Эйва. Они были там с самого начала. Картер для них, по сути, как отец. Но и в свою очередь они для меня, Дил и Эйв, как братья. Они были первопричиной моего появления в этой команде. Для нас наступил новый этап в команде FA. Мне нравится то, что делают эти парни. Они пригласили меня в их новую команду, и кажется, это верный шаг. Я люблю их подход к своему делу. Я думаю, это та компания, которая очень нужна скейтбордингу. Они делают, что хотят, и им не всралось чужое мнение. Никакой цензуры. Я думаю, это то, чего не хватало скейтбордингу в целом. И то, что они сейчас делают, мне кажется, так раньше скейт-бренды и жили в старые деньки. Им было все равно, что люди думали про их принты на досках. Даже если это было что-то жесткое. Люди бесились, грустили, но при этом все равно горячо это обсуждали. Я думаю, это то, к чему скейтбординг должен вернуться. Я думаю, настало время, когда скейтбордингу нужен обходной маневр. Ситуация достигла точки кипения. Пойми, я благодарен за все то, что делают эти бренды типа Nike для скейтбординга. Они платят проскейтерам отличные, сука, деньги, которые те будут тратить, будучи старыми пердунами. Но как долго это все будет продолжаться? Они с нами в одной лодке, но когда скейтбординг больше не будет клевым, тогда что? Я считаю, что именно сейчас мы должны поддерживать, черт возьми, скейтерские бренды. Знаешь, мне нравилось то, что случилось с Гравис. Мы построили что-то из ничего. Мы буквально создали его. Ведь это было говнище. Никто ни хера не знал о них до этого. И быть частью этого и развивать что-то до уровня уважаемого скейт-бренда, здесь все удовольствие идет от самого процесса. FA — это будущее. О стрит-лиге. Никто не ждал, что я там появлюсь. Что касается Дирдека, теперь он знает себе цену и то, что он представляет. Он первый, кто подойдет и скажет тебе. Он знает, что вся суть больше не в самом скейтбординге. Да, клево, что он это понимает, и... Я думаю, он слышал, что я успел в интервью наговорить дерьма про стрит-лигу. И то, как я погано на самом деле к ней отношусь. Но как по мне, это очень ебаный способ доносить до людей скейтбординг. Скейтбординг — это не то, чем его хочет видеть стрит-лига. Но он обеими руками за, и в этом, наверное, есть две стороны монеты. Он, наверное, больше не хочет, чтобы я показывал средние пальцы в камеру, из-за чего он получает нагоняй. Я думаю, с подачи ESPN меня попросили: пацан, остынь, ты не можешь показывать фак в камеру.
Я не то чтобы хотел оскорбить оператора или что-то в таком духе, но как ты, черт возьми, можешь не сделать какую-то подобную пакость на гигантском супертелевизоре, когда повсюду камеры тупо уставились на тебя со всех сторон? Если вы смотрели хоть одну такую шнягу, там всегда фактически одно и то же. И мне кажется, что люди вроде Остина или меня самого, или кого-нибудь еще, они... Нет, конечно, я не говорю, что чуваки с лиги вовсе не стрит-скейтеры. Они, ладно, это их дело, они добились признания этим. Но, блять, они все-таки натренированы для этого дерьма. Они посвящают свое время сезону стрит-лиги полностью, игнорируя настоящий скейтбординг, чтобы практиковаться. Поэтому видеть таких чуваков, как мы... Все хотят, чтобы у нас что-то вышло. Люди сами этого хотят. Лично я просто там катаюсь, как всегда. Потому что я знаю, что такого уровня, как у тех парней, у меня нет. Я не такой стабильный, наверное. Я просто езжу на доске. Я не могу сделать трюк по уровню, и я такой, окей, у меня есть эти 3 варианта, и может быть, я надеюсь, у меня получится хотя бы 2 из них. Это типа мой подход к этой теме. Типа, ладно, круто, если я приземлю. А если нет, то, впрочем, какая нафиг разница? Нынче нет такого, когда все стебутся на происходящем. Ничего смешного не происходит. Я бы хотел, чтобы чуваки отнеслись к этой идее серьезней. Было бы гораздо забавнее все происходящее, если бы все орали друг на друга просто так. Я не говорю о каком-то ложном товарищеском духе, но... Я думаю, что есть место такому. Ведь между строк где-то точно должна быть мысль. Так, слушай, я искренне не хочу, чтобы ты приземлил этот трюк, ведь я хочу выиграть. Ну, по-любому есть ведь такое. Там столько денег на кону, и от этого зависят их гребаные контракты. А видео Supreme. Если честно, знаешь, последний год я... нашел большую мотивацию, чтобы кататься. И так совпало, что Supreme начали снимать свой файл. Я думаю, что эти видео окажут большое влияние. Я думаю, что конкретно это видео займет свое место среди очень важных для скейтбординга. Я обожаю Билла. Я знаю его с незапамятных времен. Классно бывать в Нью-Йорке, снимать с ним трюки. Да и в том же Лос-Анджелесе. Это на самом деле довольно свежий и легкий видеопроект. Билл просто провел время в Л.А., и мы типа, так, встретимся в школьном дворе и просто там покатаемся пару часов. И посмотрим, что будет. Или потом в Нью-Йорке. Знаешь, он не тот оператор, как какой-нибудь Грег Хантер или Джейсон, которых все знают как «Так, ты, будь в тачке ровно в 10 утра». Мы едем в долбаную Пасадину, и нужно быть, мать твою, ко времени. И это круто, это даже мотивирует. Я участвовал в таких проектах. Но Билл — это другое. Это здорово, что мы сегодня делаем. И вот мы уже звоним Томпкинсу, Ньюну, и смотрим, куда нас заведет нелегкое. Это было очень здорово. Казалось, как будто мы снимаем видео для друзей. Он молодец, он знает свое дело. Я люблю его взгляд на вещи. Это будет крутое видео, динамичное. И неважно, будь то школьный двор Лос-Анджелеса или улицы Нью-Йорка, мы увидим то, что займет свою нишу в умах людей. Это будет видео про скейтбординг.